Мир вам, дорогая церковь, дорогие братья и сестры. Действительно, мы здесь по милости Божьей. И я особенно, потому что я этому свидетель. 3 дня назад я попала в очень страшную аварию. Это было на фривее, скорость 65. Это был час пик, я ехала на работу, машин было очень много, 6 линий. Я была почти что в центре, мне нужно было перестроиться. Маневр не получился, я потеряла контроль над машиной. Стала зигзагать между как минимум 2 линиями и, пытаясь выправить руль, завела машину еще сильнее, и когда поняла, что машина начинает вращаться в центре фривея, я поняла, что сейчас будет что-то страшное. И когда я поняла, что мою машину начинает разворачивать, а машин очень много, и они рядом, и они остановиться не успеют, я просто сказала: «Боже, помоги!» И свернула в стену. Я летела на скорости 65 миль в час, больше 100 километров, и врезалась прямо лицом в бетонную стену. Когда я летела, я уже видела перед собой эту стену, я понимала, что еще мгновение я отключусь. Но я жива только по милости Божией, потому что моей машины почти что не стало, ее сразу отвели на свалку. Но все случилось как можно лучше, потому что я жива, и я отделалась одними царапинами. Если бы я стала вращаться в центре фривея, была бы страшная авария, погибло бы, возможно, много людей. Если бы я ударилась боком, я бы тоже вряд ли выжила. Но все сработало к лучшему. Airbag я поменяла 2 недели до этого. Сработало все. Моего капота практически не стало, но до меня не дошло. И я знала, что это рука Божья. Просто ангел Божий был там. Поэтому, слава Богу, очень много уходит молодых. Мы не знаем, когда наш час. Но по милости Божией мы здесь. И 5 лет назад я написала этот стих. И я думаю, он адекватен каждый день. Однажды, став на путь спасения, назад уже не поверну. Склонив голову пред волей откровения, я им живу и для него умру. Хоть воля Господа порою непонятна и так узки тропинки в небеса, я жизнь ему отдала безвозвратно. Он мой Господь, и я его дитя. Вдали лежит сернистая дорога, и путь тяжелый предназначен мне. Но сбудется путь все по воле Бога. За ним я буду следовать везде. Моя скала.
Может быть, еще много тяжелых лет. Город мой будет нести теперь. Может быть, ветры злые опять придут, захотят сделать свой черный труд. Не боюсь, я склонив пред Творцом главу, об одном тихо я попрошу. Пусть всегда город мой и моя стена на горе будет основана. Моя скала, моя скала.